Этот год для спасателей службы по чрезвычайным ситуациям начался нелегко. В феврале в Хубсугу Лаймаке утонули две машины, груженные нефтью, и погибли люди. За 8 дней непрерывной работы спасателям удалось поднять машины и избежать опасной утечки нефти. Они откачали около шести с половиной тысяч литров нефти и вытащили машины из озера. В тех сложных работах принимал участие Баяр Тактох. Навыком спасателя он обучался в Иркутске и на озере Байкал. Его первая тяжелая операция была связана с погружением в Кайфу на 44 метра в глубину во время аварии на электростанции в гофе и Маки. А еще был хупсугул Аймак и необходимость погружаться на 50-метровую ледяную глубину. На глубине 50 метров очень темно. Видимость исчезает после погружения на 10 метров. Каждые 10 метров потом повышается атмосферное давление. Это значит, что на глубине 50 метров оно составляет 6 единиц. Нельзя резко выныривать из глубины. Есть опасность разрыва легких. При обильных катастрофах в мире нельзя равнодушно относиться к бедам других стран. Пожары, эпидемии, землетрясения – они случаются везде. Сегодня монгольская служба по чрезвычайным ситуациям сотрудничает с Россией, Кореей и многими другими странами. При землетрясениях в Японии в марте монгольские спасатели вначале доставили гуманитарную помощь, а затем приняли участие в разыскных работах на месте трагедии. Неподалеку от японского города Мендай свои знания на практике применял Хуэк Батар. Он уже Семь лет работает в службе ПЧС. Прошел обучение в Корее, России, Индонезии. Опытного спасателя одним из первых направили оказывать помощь за рубежом. Нас заранее предупредили, что работа будет проходить в тяжелых условиях. Мы подготовились хорошо, занимались розыском и успешно справились. Департамент по чрезвычайным ситуациям сегодня принял новый флаг. По сравнению с предыдущим, он синего цвета. И по указу президента на флаге на старомонгольской письменности написаны слова «За Монголию» и «Департамент по ЧС». В этом году на праздничной церемонии в связи с четырьмя историческими датами примут участие все силовые организации. Спасатели службы ЧС впервые. От них на праздничное шествие отправятся самые выносливые, сильные и отличившиеся в службе. Сегодня около 100 спасателей получили звание. Также званиями от имени правительства и департамента ПЧС награждены около 4000 тысяч служащих и должностные лица. На пороге 90-летия революции департамент ПЧС принимает новый флаг и присваивает звание служащим за отличные показатели в работе. Наши спасатели с честью исполняют свой долг перед народом и государством. Они настоящие герои. Служащие департамента ПЧС всегда готовы защищать свою родину. Во время праздников их ответственность возрастает во много раз. Вот и в этом году службы будут работать с 10 по 18 июля в усиленном режиме. Тумурачир Нембаяр Ирина Грабун, Аист Монголия.